Отчество назывался меня Илюха. Сегодня мы будем делать колесо на моем самокате. Видос получился очень заебенный. Начинайте смотреть. Всем приятного аппетита, кто хавает, и мы начинаем. Короче, блядь, как ты катал нахуй? Я слышу, ты шумное колесо. Вот что это? Что это за сука нахуй? Сейчас мы его будем подтягивать нахуй. Так это раскручиваю, сука. Бля, ебаный рот он. Он меня нахуй не закрутит. Блять. Сука. Ай, сука. Но мне, сука, все равно скипит. Блять, понятно, к этой хуйне. Почему сейчас Саник нахуй переданется? А тут у меня вот такая. Сука. Спина затекла. Какой час будем проверять? Короче, вот мой скутик нахуй. Может, мне это? Да, блядь. Ну-ка. Да все, больше нахуй ничего не скипит. Ну, что, рулевая заебывает. Да, рулевая заебывает. Я на самокат жалуюсь, пидорас вот такой. Ай, пизда. Все, самокат починил, всем пока.